Красота среди бегущих. Скажи, Первых нет и отстающих. Угу. Привет. Привет. Россиянин. Ну то ж не мумия. Я спросил: ты россиянин? Россия Подольск. Я украинец. Украинец. Ну, размовляю украинскую мову. Тогда. Добро. Я ж думал, ты не разумеешь. Ну, как не понимаю. Что там? Что там Гарна разуметь? Украинская Хорошо. мова. Угу. Трошки больше слев, нишу росийски, але то ничего. Угу. Ну да, только у Пушкина было 20 тысяч. Сразу а словарный ты полюбишь, запас. А правиль. у тебя, а у тебя 10. А, а как ты перебираешь а информацию? Зайди в гугл и посмотри. Вот прям зараз зайду и запытай. Твой любимый. Запытай. Скільки слов в украинской мове и сколько в российской? Не, не, у Пушкина, у Пушкина. причем тут Пушкин? Мы говорим про мову. Вот, будь ласка, украинского ну, 200, 256 тысяч в украинский угу. и 130 тысяч в российский. Два раза. Я тебе сказал про Пушкина, а не про Пушкина? российскую мову. Кто такие Пушкин? Слушай, а сколько привнесенных? Сколько привнесенных слов в Украине? Польская, ти молдавская, румынская, гуцульская. Гуцульская, кстати, это самое. ты про це говоришь. Це ты просто виправдовуешься. Ни в коем разі. Ты Путіна підтримуєш? А як же? А ты? Я Путіна не підтримую. А Зеленського підтримуєш? Зеленського підтримую. Я підтримую того, хто Як? захищається. Прийде хтось інший на місце Зеленського. Буде захищатися, я буду його підтримувати. А коли ні? Якщо не буде захищатися, не, не прийде не прийде, той, хто захищати буде Україну. Що значить не прийде? Ну. Або прийде той, хто не буде захищати, або взагалі не прийде. Залишиться Зеленський. Ти так маєш на увазі? Ні. Я маю на увазі, що прийде чоловік, ну, президент, який не буде захищати Україну. Ну, якщо він не буде, то його, його, українці, його українці виженуть в Росію так само, як Януковича. Ну, це таке. Таке це маячня. Ми ж показали, що можемо. Це маячня. Ну ти ж побачив, уже є. А що ви можете? Що ви можете? Ну, Нарушить Янукович, конституцію і вигнати, і вигнати Януковича. Ну він сам тік, звичайно. Але ну я ми думаю, ми, я думаю в Росії. Я думаю, я думаю, в Росії. Я теж Янукович. Так думаю. Угу. Слушай, почему вопрос такой? Почему вам не хотелось жить с Россией, где вам давали все? Так это Хотите круто. жить с Западом, где дуже вам дают в долг? <coughs> Слухаю. Если <coughs> бы Россия привабливала нас, мы бы спокойно туда пошли. Значит, она нас не привабливала? Не привабливала. Слово это знаешь? Ну, разумею. Да, разумею, разумею. А чему тогда это сам? Ну, хорошо, я по-русски буду говорить. Почему тогда в Евросоюз хотите? Там привабливало. У нас больше приваблюет Евросоюз. Ну, у вас так приваблюет. А почему отворот поворот дали? Приенукович? Что это значит? Ну, вам дали такие кабальные условия, что Янукович молодец, он все-таки за Украину. Был. Это твоя думка. Если бы вы вступили. И, да, это не моя думка. Это думка всего света. Если бы Янукович подписал. Если бы Янукович подписал те соглашения, Украина была в долгах, как в шелках. Давай ну, хотя она и сейчас в долгах. Давай переверяем. Ну, переверяй. Якби Україна підписала угоду з Європейським Союзом у 2013 році без втручання Росії, вона, ймовірно, пішла б шляхом, схожим на Польщу після її вступу до Європейського Союзу. Це передбачало б значні інвестиції в модернізацію інфраструктури, залучення іноземного капіталу та стійке зростання доходів населення. Незважаючи на можливі початкові труднощі, економіка України поступово переорієнтувалася б на ринки Європейського Союзу. Завдяки цьому рівень життя в країні міг би значно зрости, а темпи розвитку зробили б Україну ближчою до сучасної Польщі, а не залишили б її у пострадянському стані. От тебе пожалуйста. Стоп, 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 стоп. Mm -hmm. Долгосрочные перспективы. Да. Ваши товары не соответствуют стандартам Євросоюзу. Поки... То есть покупались ну, долгосрочные правильно, долгосрочные это на сколько лет? Ваши товары могли 10. еще 50 лет быть долгосрочными. Ой, не шути, 10 лет и все бы наладилось. 10 лет, а как бы Украина жила за 10 лет? То есть ну, э -э аграрии продавали бы зерно за копейки, ну, смотри, убыток. Польша. Как Польша себя чувствует? Она же тоже как-то вступала. Польша, это совсем да. другое. Польша ваши почему? товары не пропускает, потому при что потому это? что ваши товары ну, при чем ваши товары это? дешевле. Ну как при этом? Польша это польша, страна Евросоюза. Когда она еще не была в Евросоюзе, ее же как-то взяли, она показала, что может, справилась. Ну вам такие условия вы сказали, выдали да, вернее, нормальные там условия, что... то то тебе там та Стверджувати, що Україна не впоралася із завданнями, які висував Європейський Союз, неправильно. Навіть попри те, що нам пропонували лише угоду про асоціацію, а не повноправне членство з фондами підтримки, це все одно стимулювало економічне зростання, залучення інвестицій та зростання зарплат, як це було у Румунії чи Болгарії. Ну, Вас так, заганяли так, просто. Так. Как ты проверяешь? Что он оговорил? Как ты проверяешь? Это интересно, как я проверяю? Так же, как и ты. Зайдешь как? в интернет и проверяешь. Искусственный интеллект? Зачем? На тот момент еще это самое не было искусственным интеллектом. Сегодня проверить искусственный. И что Украина была процветающим само государством до сейчас? Конечно. Ти знаєш, сколько ворував твій Янукович і команда? Ну, тим німені, Україна жила нормально. Ну, Но я йду просто й роботя. А чи не ворував, ми б жили ще лучше. Наявні документальні підтвердження, журналістські розслідування та міжнародні санкції свідчать про те, що Віктор Янукович та його оточення були причетні до масштабних корупційних схем і виведення коштів за кордон. Резиденция Majeria стала найбільш яскравым символом цих розкрадань. А если бы Зеленский не воровал, как бы так вы откуда жили? ты знаешь, что он ворует? Где доказательства? Яхты, дома и так ну, далее. Ну опять, где и ты купишь эту информацию, где. Да я набери в своем любимом давай, гугле. Набираю. Сколько у Зеленского яхт? Набирай сейчас, давай. Зеленский купил яхту. Набираю от прямо слово в слово. Росіянець каже Зеленський купив яхту. Відповідь це фейк. Жодних підтверджень немає, а документи, що гуляють у мережі, підроблені. Яхти, які згадують у цих чутках, досі виставлені на продаж. Информацию о том, что Зеленского есть яхты, распространяют российские и прокремлевские источники. Многочисленные расследования независимых фактчетинговых организаций и СМИ, таких как VoxCheck, Associated Press и FactCheck.g, опровергли эти утверждения. Они выяснили, что документы о покупке яхт были поддельными. Яхты, о которых Шла речь, в этих сообщениях находились в продаже. Согласно официальным декларациям и данным ОРБС, у Зеленского нет яхт. Мы с тобой разговариваем на разных языках. Если Ведь ты я это не веришь, то фактов, нам дальше, дальше, дальше говорить не о чем. Правильно. До свидания. Дорочек. Какой ты страшный. Испугался? Я тебя боюсь. Это хорошо. Веришь, не дорожу. А ты россиянин? Да. И Путина поддерживаешь. Да Путин без поддержки ходит. Понял. Он у нас бодренький. Значит, не будем об этом. Не хочешь. Да, смысл. Зачем я буду обсуждать своего президента? Я ни своего президента не хочу обсуждать, ни вашего. Я с уважением отношусь к лидерам. Потому что если человек является лидером нации, он уже достоин уважения. Я просто озвучиваю свою позицию, не более. Понятно. А к войне как относишься? Ну, любой здравый человек к войне относится плохо. У вас как-то у россиян в голове какой-то диссонанс? Когнитивный. Почему? Ну, вы поддерживаете Путина, который ведет войну, а потом говорите, мы к войне относимся плохо. По большому счету, если я поддерживаю своего президента, только потому, что при этом президенте мне живется хорошо. Но я не могу относиться к войне хорошо, потому что война разрушает. Война разрушает экономику угу. и То есть вашу, ты и нашу. Согласен, что есть диссонанс. Конечно. И вы не хотите его решить. А дело в том, что, к сожалению, я не имею каких-то рычагов влияния. Но если, если каждый было, так скажет. Коллективах... А представь, если каждый скажет наоборот. Я имею и пойду. На самом деле, если каждый скажет наоборот, будет просто какой-нибудь петлевой пень херня и так далее, а будет майдан. это еще одна война, а это еще одна война, которая разрушит еще больше и будет всем от этого плохо. Вот этого я не хочу. Понятно. Лучше потерпеть. Ну, а вам Майдан действительно много принес хорошего. Конечно. Если бы не Россия, у нас бы, о, пошли дела хорошо. Если бы... <с Ils nevoient> По большому счету, после Майдана 2014 года у вас ВВП уменьшилось или увеличилось? <с lemma> у нас после Майдана к нам зашла Россия. Если бы не зашла, я же сказал, все было бы классно. А дело в чем? Дело в чем? На самом деле, вот хорошо зашла Россия. Итак, то есть Крым стал российским, да, де-факто. Но до Майдана, до 2014 года, если я не ошибаюсь, если я не ошибаюсь, Крым приносил 0,3% ВВП Украины. То есть всего 0,5. Ты хочешь сказать, да? что да. сейчас Крым лучше себя чувствует? Вы же его датируете. А мне, да, мне, так в том-то и дело. Крым нам не приносит никакой пользы. Он нам приносит пользу только в том случае, что у нас больше пляжей стало, и все. А как по факту для, для благосостояния России Крым не переносит ничего. Мы его датируем, да, вы правы. И зачем он вам? мне, мне он вообще не нужен. Кого не спрошу, все так говорят. Что получается? А, по большому счету, <coughs> дело в том, что я не очень сильно хочу обсуждать вот эти вот темы, по одной простой причине, я в них не очень компетентен. Mm. Лично мне Крым не нужен. Я Понятно. в Крыму был всего лишь два раза в жизни. И это было еще в советское время, когда Крым был в составе Советского Союза, я был ребенком с родителями. Короче, ты хочешь просто сидеть и терпеть? Дебил.